ой, блядь, ой, жесть. Подожди, перезвоню, тут авария жесткая. Долбоёб? Чё, блядь? Ты чё, дебил, блядь? Пиздец. Николай II, современный сбываются чьи-то мечты. Да? И ведь очень много таких городов, да, деревень вот с такими дебильными названиями. Твою мать. Ебать. Нахуй. Исторический прорыв, который повлияет на развитие всей мировой энергетики. Китай сообщили о начале полноценной добычи газовых гидратов. Иначе этот
Oh shit! How short it will be. Right. Alright, not only did you go out and get this new Kia Sportage, you got the one with the all-wheel drive, a panoramic sunroof, Apple CarPlay. Блять! Блять! А! Ну как же так-то? Петель закрывает цветочек. Мама. Ёбаный дебил, блядь. Охренеть. Сейчас в российской столице +5, атмосферное давление повышенное, 752 миллиметра ртутного столба.